ни о каком воспитании молодежи в традициях русского народа не может быть и речи до тех пор, пока наши дети не будут знать свою историю. Сегодня идет тотальное уничтожение славянской культуры, русского языка. Со всех сторон мы слышим кэшбэки, лайфхаки, харроры, не имеющие никакого отношения к русским и к русскому языку. Любовь к родине, любовь к своему отечеству, она формируется где-то глубоко внутри. Безусловно, первые шаги к этой любви мы делаем в семье, глядя на своего отца, в котором мы видим созидателя, в котором мы видим защитника Отечества. Любовь к матери, в которой мы видим хозяйку дома, заботливую, милую и самую лучшую женщину на свете. Мы почитаем род, почитаем традиции своего рода, а род – это и есть составляющая часть всего русского народа. Каждого народа, который сегодня населяет нашу самую большую страну на планете. Проект «Славянский ветер» призван воспламенить внутри людей желание изучать свою культуру, желание изучать свои традиции. Сегодня все социальные сети запрограммированы на то, чтобы убедить нас в том, что мы тот народ, который бегал по веткам, тогда, когда Запад достиг вершины своего развития. Я не буду сегодня убеждать кого-то или углубляться в исторические факты. Я просто буду создавать проект, в котором постараюсь показать зрителю, показать россиянам маленькие короткие истории, из которых состояла большая история русского народа. Дальше задача будет для тебя. Мы сейчас сделаем картинку одну, вот, и тебе надо будет сфотографировать. Задача сложная, надо будет. Ну, я могу не справиться.